Як би ми не називали день 23 лютого, цей день залишається святковим, а на свято заведено дарувати подарунки. Яким є найкращий подарунок для чоловіків, вони підказують самі. мабуть, рядом, любима. матря, який мужчина і чим він займається, якщо він. допустим, электрик, то для него больше подарок что-то связано с электрикой. Если он механик, то больше с инструментом каким-то, я так считаю. Самый лучший подарок для мужчин 20 это внимание женщины просто, как жены, как любовницы, как, ну я в хорошем смысле uh -huh. этого слова. А насчет подарка это дело вкуса. Кого чего не хватает, если у вас пены не хватает или там станочка, это другой разговор. Я а рассказал. как сказал. бывает в плохом смысле слова? Ну в плохом смысле, если у вас семья а вы ходите направо, налево, этот, конечно, другой разговор. Любовь женщины, близко. Еще раз 23-е, чтобы было отметить. Ну, да. Советский Союз. Подарок родных, наверное. Не цветы. Такое что? нибудь ну, нормательные, как набор дезиков, там, ну, набор туалетная водичка, чтобы там все это было. Мужчины это любят. Мэр, спокойствие. Любой подарок хороший. Ладно, что под души. Для мужчины? Ну, наверное, книжка. Да, да. Это я так вычитал в прессе. Что самая хорошая книжка для мужчины. Вы какой ждете подарок? Я. Я жду новый телефон. Уважение женщины. Самый лучший подарок это показать мужчине, что он кому-то нужен, что он чего-то стоит. И женщина, которая ему дарит этот подарок должна показать, что верит в него, любит и ценит. Вот это, я думаю, будет самый важный подарок. А то, как она сделает, какие там подарки подарить, дорогие или дешевые, это не важно. Ну, главное, вот эта мысль дать понять человеку, что он чего-то стоит и он чего-то может. Новый аккумулятор на машина. Женщина. Это любовь женщины. Любимая женщина. Это самый главный подарок. Чтобы мир был у нас, в стране. Вот это самое лучшее. Не только для мутина, а для всех. Чтобы в семье все было хорошо. Ну, надежная защита – это ну, комфорт в семье. То есть, жена любимая, ребенок. Мне кажется, это самое. Ну и, чтобы, конечно, для защитника отечества, мне кажется, чтобы и в стране был порядок. Чтобы мы просто никогда не брали ни оружие в руки. Ну, чтобы благополучие было в стране.